Одного, ты видел, что делать? Плывем на море и заставляем пить. Сейчас мы с Денечком зачмокаемся. Так, плавать умеешь? Да. Окей. Самое главное. Что? Морду, да? Где я сижу? Да. Я не буду поднимать. Не знаю. А ты поплывешь? Стань в бетон, не сиди в бетоне.
ништяк. Вообще. Старший, поедешь? Ой. Будет зад поднимать. Будь точно зад поднимать. Не, конечно, растяжки ты видишь, без них. Можно на рыбалку ехать. Ну вот, немного попробовали. Мотор. 3.8S, но по паспорту напишет не больше 3 лошадиных сил. Мотор. Вот такой китаец. Бензокоса, скажем так. Вот. Такой нормальный, удобный мотор. Заводится достаточно легко. Винтус, все. Только сзади скорости. Ну, это не проблема. Тут просто разворачиваешь его и, в принципе, она и не нужна, задняя скорость особо. Поставил растяжку. С растяжками, конечно, нормально. Без них, я думаю, что вообще будет жопу здорово туда давить. Пробовал один, встает коброй. То есть, если садишься, встает. Ну, а удлинитель руля, это, румпель, удлинить хотя бы сантиметров на 30 удлинить, и будет удобно. Встает, сел, практически выходит на глист. Чуть-чуть не хватает ему, чтобы на глист выйти. Если по течению или по ветру выйдет, я думаю, на глист. То есть достаточно. Вот, вчера вот вклеил сюда транец, поставил растяжки сегодня вот уже. Вот только пробуем. Еще пока первые разы выезжаем. Скорость не знаю, пока не замеряли, но сегодня замерим обязательно. Посмотрим, сколько идет он. Двоих тащить легко, то есть, ну не на веслах. Заводится отлично вообще. Стоячая вода
Какая скорость замеряет?